Никогда не думал, что придется проводить заседание Совета председателей под открытым небом на улицах города Киева. За всю предыдущую историю профсоюза нас, наоборот, всегда приглашали в стены этого здания. Говорили о том, что вот приходите сюда, вот вам зал, и что здесь нам как бы легче и лучше с вами встречаться, с тем, чтобы можно было привлекать специалистов, которые сидят в этом здании, чтобы вести какой-то диалог. И вот мы сегодня, в 2015 году, 28 апреля, впервые проводим заседание Совета председателя НПГУ на улице. В чем же причина? Бюджет 2015 года, который был принят Верховной Радой Украины, к сожалению, это не бюджет развития угольной промышленности Украины. Это бюджет ее сворачивания, бюджет закрытия шахт. Если в бюджете закладывается 1,2 миллиард 200 миллионов гривен на реструктуризацию, а если читать открытым текстом, это закрытие шахт. И ни одной копейки средств не на техническое перевооружение, капитальное строительство. Это то, за счет чего должны строиться, развиваться наши шахты. Значит, мы имеем бюджет закрытия шахт. За последние 30 лет на территории Украины была построена только одна шахта. Шахта Самсуновская Западная, это в городе Краснодор. Ни одной больше шахты не было построено. И там на шахта, на Малынская 10, которая строится 25 лет, ее тоже не могут достроить. Хотя в бюджете 2015 года, после нашей пикетовых акций, которые проходили в январе и апреле месяце, бюджет было на 200 миллионов гривен для достройки этой шахты. Дай Бог, что мы эту шахту достроили, потому что в том регионе, в регионе, в городе Новомоловенске, в котором проживает 50 тысяч наших шахтеров, 50 тысяч и семей, к сожалению, нет другого места работы, кроме как шахты. А три шахты, которые сегодня там находятся, две из них собираются закрыть. а Одна шахта, попросту говоря, тоже стоит вопрос ее закрытия. Поэтому без достройки шахты на Волынская 10 просто 50 тысяч жителей этого города останутся без средств существования. В бюджете 2015 года и теми законами, которые были приняты, были нивелированы Закон о повышении престижности шахтерского труда. В 2008 году, вы помните, многие из вас приезжали и принимали участие в заседании Верховной Рады Украины, когда был принят этот закон, в котором были установлены год шахтеров по налогообложению, по компенсации, за отопление, за электроэнергию. И этот закон до последнего времени выполнялся за счет субвенций местного бюджета, которые поступали из центрального бюджета Украины. В этом году просто у шахтеров это все забрали ликвидировали действие 43 статьи горного закона, статью касательно подоходного налога 10%. Сегодня шахтеры не уплачивают подоходный налог на общих основаниях. Мы неоднократно говорили тем народным депутатам, чиновникам, которые готовили эти изменения в законодательство, что нельзя этого принимать. Потому что шахтерский труд, условия труда, они настолько тяжелые. И поэтому эти годы они как раз давались именно с тем, чтобы привлекать молодых людей на работы в шахте. Потому что сегодня в угольной промышленности Украины уже более 50% это пенсионеры. Придет время, что в шахтах будет просто некому работать. А вот это как раз в какой-то мере привлекало людей для работы на угольных шахтах. Сегодня этого уже нет. У нас забирают последнее. У нас не растут заработные платы, у нас закрываются шахты. Сегодня есть программа реформирования угольной промышленности, если это можно назвать реформами, по которой должны закрыть 12 шахт. Это где-то порядка 13 тысяч человек будут выброшены на улицу. А если иметь в виду, что Каждый шахтер, который работает, еще плюс есть местные предприятия, которые обеспечивают работу Гамиша, а это где-то коэффициент 6, это где-то порядка 60-70 тысяч человек просто окажутся на улице. И это мы имеем сегодня такие реформы. Это то, что нам было обещано. Это та новая власть, которая говорила, чтобы мы приняли все для того, чтобы наши люди жили. Поднятие коммунальных услуг, 1 апреля, когда люди, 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 получат платежки, в которых газ подорожает 7 раз, Другие коммунальные услуги подорожают разы. Возникает вопрос, что дальше делать? И сегодня мы, нашим советом председателям, должны обсуждать эти вопросы и принимать решения. Да, мы приняли решение, чтобы шахтеры с понедельника не приезжали в Киев. Но, наверное, это было поспешное решение, потому что нам обещали начать какие-то переговоры. Но мы сегодня не видим никаких переговоров. Даже та встреча, которая проходила сегодня утром с участием первого заместителя министра энергетики топлива Надежды Маргаритова мы видим о том, что нет социального диалога. А без социального диалога ни одни проблемы решаться не будут.